Так, всем привет. Сегодня речь пойдет про гидрокомпенсаторы. То есть вы уже слышали, как застучали, и вот будем их менять. То есть как выявить неисправный. Ну вот на примере покажу. То есть, допустим, вот этот, если взять, я пытаюсь его продавить, и у меня, в принципе, ничего не получается. То есть она достаточно хорошо твердо. А если взять неисправный, допустим, вот этот, то я могу его свободно пальцем вот так вот. Вот видите как? Вот этот тоже. Вот этот вот нормальный. Этот нормальный. Этот вот чуть-чуть ходит уже. Вот этот. Я как бы их разбирать, чистить не стал, просто куплю сейчас новые. И поменяю. Ну, собственно, все. Всем пока. Вот так вот она стала работать после замены.